Стекло тысячеверстной толщины разлука вставила в окно твоей квартиры. И я смотрю, как из другого мира. Мне голоса в ней больше не слышны. Вот ты прошла, присела на окне. Кому-то улыбнулась, встала снова, сказала что-то. Может, обо мне? А что, не слышно ничего, ни слова? Какое невозможное страдание, едва уехав, быть глухонемым. Но что, как вдруг, дана лишь в оправдание, на этот раз разлука нам двоим? Ты помнишь честный вечер объяснения, когда казалось, смеем все сказать, и вдруг стекло, и только губ движение, и даже стука сердца не слыхать?